Дайджест недвижимости. Новости недвижимости на волне 101.0 у микрофона Дарья Пузлива. Региональная ипотечная корпорация снизила цены на трехкомнатные квартиры. Речь идет о новостройке в Нововятске по адресу Арджиникидзе 2Б. Теперь большая квартира обойдется сравнительно недорого. Квадратный метр стоит всего 36,5 тысяч рублей. Кроме того, продолжаются продажи и просторных однокомнатных квартир проектная декларация размещена на сайте ипотека43.рф. Стоит отметить, что дом сдадут уже в этом году, так что если вы задумались о покупке квартиры, то сейчас самое время. К тому же в Крике традиционно помогают молодежи. Значительно снизить размер первоначального взноса помогут различные социальные программы. Сыграют свою роль и низкие ставки по госипотеке. Все это сократит ваши расходы при покупке квартиры. По вопросам приобретения жилья в госипотеку Крик консультируют бесплатно. Звоните по телефону 25 10 10 и узнавайте, как вы можете сэкономить свои деньги. С подробной информацией можно ознакомиться на сайте ипотека43.рф. Дайджест недвижимости. Нуждающиеся в жилом помещении кировчане могут обратиться в теруправление. Как пояснили в жилищном отделе территориального управления администрации города по Октябрьскому району, к ним регулярно поступают обращения граждан по вопросам улучшения жилищных условий. Одной из муниципальных услуг является принятие людей на учет, нуждающихся в жилом помещении, предоставляемом по договору соцнайма. Чтобы быть принятым на учет, гражданин должен быть признан малоимущим и нуждающимся в жилом помещении. Без этого получить жилье могут только участники-инвалиды Великой Отечественной войны и их вдовы. Подробную консультацию, а также перечень документов, необходимых для признания малоимущим и постановки на учет, можно получить в жилищных отделах тер управления администрации города. Дайджест недвижимости. Самой дорогой сделкой на рынке вторичной недвижимости в августе стала продажа четырехкомнатной квартиры площадью 146 квадратных метров. Она была выставлена на продажу за 12 миллионов. Минимальная цена, зафиксированная в августе, по данным портала Роснет. Это квартира-студия, 25 квадратных метров, проданная за 1 миллион рублей. На этом все. В студии работала Дарья Тепузлиева. Дайджест недвижимости.